Всех приветствую. У нас на ремонте Рено Симбал. И будем менять задний подшипник. Он у нас уже не то что хочет, а просится под замену. Снимаем защитный колпачок и откручиваем центральную гайку крепления подшипника. Тут у нас подголовочку на 30. После того, как открутили гайку, снимаем барабан. Если не снимается, то попускаем трос ручника. У нас он сходит отлично. Все на месте, окромя подшипника. Подшипник развалился. Все, выпрессовываем подшипник. Здесь у нас стопорное колечко. Вытягиваем стопор. В эту же сторону выпрессовываем. И с этой же стороны запрессовываем новый подшипник. Не забывайте установить обратно стопорное кольцо. И на этом замена, в принципе, и заканчивается. Собираем все обратно. Я думаю, владельцам марки данного автомобиля будет интересно. Тишина.